Здравствуйте, меня зовут Саша. Я всегда мечтала поступить в автошколу, но у меня все никак не было времени. Моя мечта – получить права. Подарите мне их, пожалуйста. Меня зовут Андрей. Моя мечта – переплыть в Тихий океан на яхте. У кого есть яхта, буду рад вашей помощи. Здравствуйте, меня зовут Наташа. Моя мечта – экскурсия по Киеву на воздушном шаре. Помогите мне ее исполнить. Меня Меня зовут Илона, я мечтаю о романтической конной прогулке в парке славы. Чтобы найти своего принца на белом коне, я уже пробовала интернет-знакомства, брачное агентство, побывала даже на спиддейтинге. Спиддейтинг – это вечеринка экспресс-знакомств, быстрых свиданий, если хотите. Правила спиддейтинга очень просты. Вам дается 7 минут на общение, после чего звучит звуковой сигнал, и дамы остаются на своих местах, а мужчины пересаживаются. Привет. Привет. Стас. Дима. Игорь. Саша. Валера. Меня зовут Илона. А кто ты по гороскопу? Рыба. Летинец. Расскажи что-то о себе. Я студентка, учусь на юридическом факультете. В свободное время люблю читать, петь, танцевать. Люблю все. А ты? с футболом. Бокс. рукопашка, борьба. Тяжелая атлетика. Да. Люблю путешествовать. В пид есть несколько табу. Нельзя оскорблять собеседника и нельзя сразу отдавать свои контакты. В особенности домашний адрес. Какой должна быть ваша идеальная девушка? Идеальных девушек не бывает. Не высокого роста, ниже чем я. Это обязательно. Но у меня должно быть свое мнение. А куда бы ты пригласил девушку на первое романтическое свидание? Не знаю. Наверное, какое-то такое ароматическое место. Днем мы пошли бы да. на пикник, типа какое-то такое. А вечером мы были бы в театре. В ресторан, наверное. Да. Какое-то кафе там. Я уже давно сложила свое впечатление о том человеке, который должен быть рядом со мной. Это должен быть сильный, мужественный, надежный, умный и, конечно же, любящий мужчина. Четко представляю, как должно выглядеть наше первое романтическое свидание. Это должна быть прогулка на лошадях, в парке, где-то на природе. Поэтому я жду этих предложений и с удовольствием их приму. Меня зовут Таня, и я очень хочу в армию. Хочу стать генералом. Помогите мне, пожалуйста. Меня зовут Сергей. Мое желание, чтобы власти не истребляли животных, а сделали хоть что-нибудь, чтобы им помочь. Меня зовут Антон, и я хочу стать супергероем. Чтобы э -э Помогать людям. Если кто-нибудь мне может помочь пошить костюм, буду рад вас услышать. Ребята, на канале Т. Я посмотрела рубрику «Точка Крабка Т», в которой студент высказал свое желание иметь костюм супергероя. Вам, как студентам факультета дизайна, предлагаю разработать эскизы такого костюма и выберем лучший, по которому и будет изготовлен костюм супергероя. Первый супергерой – это человек утренний душ. У него есть чудо-ведро, в котором есть бутылка с горячей водой, мыло, гель для душа. Это человек тепло. Он носит с собой портативную батарею и чай. Может согреть любого. Мой супергерой – это человек-газета. Он наполнен информацией и снабжает всех окружающих событиями. Человек потерянный носок. У него есть всякие разные носки. Человек-креветка. то Он очень скоростной, может спасать людей, а также бывать в пивных, и им можно занюхивать. Я решила делать костюм супергероя. Это будет костюм креветки. Выбрала для этого следующие материалы, такие как кожа, пластик и капрон. А также декоративный элемент – бант в виде клешней креветки. Цветовая гамма будет яркий красный, изумрудный и нежно-розовый. Я видела героя рубрики, и он в стандартной комплекции. Я думаю, ему не будет в нем тесно, будет комфортно и приятно. В нашем деле главное то, чтобы костюмчик сидел. Я разработала не только концепцию данного костюма, но и продумала обмандирование обмундирование и всевозможные примочки, которые может использовать герой. Это сумка, в которой может носить термос с теплым чаем. Сумка для ноутбука и потайной кошелек, в котором он может прятать свои деньги и фотографии своих друзей. Вы Яна? Да. Я Антон. Я по поводу костюма. Чего вы ожидаете от костюма? Ну, я не знаю. Ну, наверное, каких-нибудь крутых примочек. Ракеты в ботинках, там, в поясе какой-то крюк Фью, стрелять, чтобы под, с, по стенам подниматься. Перчатки, как у Спайдермена. Что-то такое. Я без понятия. Но вы мне покажете или? Нет? Да, конечно, покажу. <свя> Вау! <свя> <свя> И что это такое? Это костюм супергероя креветки. В нем ты никогда не намокнешь под дождем. Супергерой к пиву, да? Да. Угу. Как он мне поможет бороться с преступностью? Ты будешь защищен от ударов и от падений с этим мягким жилетом, а также от пуль врага. Тут есть специальные супергеройские лосины, в которых ты будешь очень быстро бегать и танцевать победный танец. Лосины? Лосины. Ну, лосины. Ну что, может быть померяем, что ли. Я не знаю, что сказать об этом костюме, ожидал я совсем другого. Без понятия, конечно, как я буду бороться с преступностью в этом костюме. И, если честно, побаиваюсь выходить по ночам в нем. Еще эти лосины. Тебе повезло, что ты этого не видишь, а я пошел переодеваться. По-моему, он меня полнит. Бабочка такая ничего. Say my mommy, а? Вообще огромное спасибо. Я хотел костюм, я костюм получил. Осталось бороться с преступностью. Я попытаюсь. Было рад тебе помочь. помочь. Пойду. Меня звати Аня, я хочу волшебну паличку, як у Гаррі Поттера. Якщо у кого-то є, дайте мені, будь ласка, в оренду. Вітаю, мене звати Юлія. Я навчаюсь на педагога логопеда. В майбутньому я хочу допомагати дітям і працювати з ними. Якщо у вашої дитини є вади із мовленням, я буду рада допомогти вам. Звертайтеся.